Я попала в развит сразу. Хотела медицинский, но я, естественно, не медик, и заниматься тем, что я не умею и не знаю, я не собираюсь. Хотя говорят, у нас ветеринар этим занимается, но ветеринарство это совсем другое дело, не по мне. Сказала, что я смогу, что я не подведу, что это опасная работа, то есть я люблю риск. И... Я люблю учиться, люблю добывать что-то новое для себя и передавать что-то новое, какие-то знания другим. То есть. Быть наставником для кого-то. Дело в том, что где мы стояли, там как бы не особый огонь. Они, в принципе, мы просто близко их не подпускали. Видели, что они выходят из зеленки, из деревни Шумы тут, и в основном как бы они оттуда выходят. Как бы намечались четыре человека, ну, я сразу же, пацаны, огонь. И мы... Мы их Вы Не давали подойти, потому что это не факт, что это может выйти одна группа, может их выйти несколько. Особая опасность это когда туман, дождь, гроза. Понятное дело, тяжелые артиллерия работать не будут, но группки это пройти, как говорится, перерезать всех или по гранате кинуть, блин, даже это... Им на руку. Звідси до крайніх позицій бойовиків практично кілометр. Тут не було ще й дня, щоб не покривали вогнем наших захисників України. Тут можна стати ворога, де поснімали. Стрелы ведутся практически каждый день. В основном в темное время суток. 80-е минометы, 120-е. Днем работает снайпер. Крупнокалиберные пулеметы работают. Около месяца назад нам везло ДРГ. Заметили за 150 метров, дали отбой. Ребята ушли. <плес> Ну і тут ще кімната. Тут двоє співпрацю. Не пробиває стіни. Та я не знаю, по нас поки що так не стріляли. З ДШК було, але вроді не, не проб'є. пішло втуда, в ту сторону. Людей вже нема. Ні є живуть. Є живуть? Є три хати тут. Е, перші три хати тут є люди. З ними спілкувалися? Так, вони тут ходять на роботу, ходять часто. Ми вже їх знаємо, вони тут ходять. Ну там іноді буває, там нам молока принесуть. Такие же хлопцы. Ну, кто-то такие иначе, украинский. Впереди враг на расстоянии от 400-500 метров до 3 километров. То есть он подходит практически на расстояние прямого выстрела здесь везде зеленка пересеченная местность яры овраги то есть если где-то проспишь то враг соответственно подойдет и может зайти между этими же всеми телефонами тебе в тыл в общем заключается в принципе такая опасность что спать ни в коем случае глаза и уши должны быть всегда раз стояли даже было так что нет ни ночников те же, ни тепловизоров. Приходилось вешать даже консервные банки. Нет. Бутылки пластмассовые даже разбрасывали, вешали консервные банки, чтобы хоть как-то обеспечить. Потому что когда ночью стоят на посту 3-4 человека, а остальным подразделение спит, ты отвечаешь за этих людей. Вот. Поэтому как бы делали все, чтобы обезопасить их, чтобы как бы, отдохнули за день поэтому приходилось возле выдумку хитра.